vâng yeah. Ты кто? Топ-то. Сосед? Музыка мешает? Мам. Да шучу. Заходи уже. Ну и жарко у тебя, мам. Особенно после последней твоей прогулянки. Так, мам, музыку тихейше могла бы слушать. Ледь достукался. Ну достукался да же. И нормальная у меня была прогулка. А врачи, врачи вообще говорят, чтобы как можно больше на улице быть. На воздухе свежем. На улице, мам. А не в торговом центре за несколько кварталов отсюда. Еще домашних тапочках. Куда ты ты забралась? Кто я? Никуда. А чего ты это взял, что я куда-то собралась, а? Мама, очень не брешут. Ну, мне одно твое око. А в чем дело? Мне что, вообще из дому нельзя выходить? У меня встреча одноклассников. Я каждый год туда ходила. И в этом году не собираюсь пропускать. Мам, він не прийде. Він ніколи не приходить. Я тебе не пущу. Жену будеш на цепі держати. Не помішають кстати. А при чому тут Катя? И чего вы с ней никак не помиритесь? Надо больно. И запомни, я уже взрослая. И сама могу принимать решения. Занадто доросла, мам. И в этом уроке уже три часа трачала память. Я не хочу, чтобы с тобой что-то Ничего со мной не случится. А если боишься, можешь подождать у двери школы. Пока я станцю, вальс вальсзгінений, вальс генной, вальс з'єний. Не станцюєш, мамо! 60 років назад був останній твій вальс, і кожного разу одне й те ж саме. Ти йдеш туди, повертаєшся додому і знову впадаєш в депресію. Твоє серце не витримає ще одного удару, мам! И я пойду, и ты меня не остановишь. А вот тут ты помиляешься, мам. Весь день будешь так стоять. И тебе не надо на работу. М? Побуду с тобой. А -а -а. Хочешь, в Алло, Люда, можешь, пожалуйста, перенести встречу с Максимом Луцким на завтра? Mm -hmm. У меня семейные дела. 18. Ага. Алло. Алло, Люда, это помощница Максима Лоцкого. Да, вы просили перенести встречу, но, к сожалению, это проблемы вызывает. Он будет через час. Другое время его не устроит. М -м -м. Все. Телефон дзвонить, може бути, що важне. <рес> Налякала мене, мама. Алло. Як не зможе? За годину? Добре, добре, я приїду за годину. Угу. Да, дякую, Люда. До побачення. Мама, э, тут такая справа мне треба на работу. Сынок, ты спрашиваешь у меня разрешение? Да не, просто я не хочу, чтобы ты туда шла. А куда, Саш? Сегодня пятница, мой сериал. Куда я пойду? А вот это для кого написано, а? Ну, хорошо. Хорошо. Мама. Мама. Пока меня не будет, за тобою приглядить Катя. Então, é, У вас праздник. И шел кудись. А куди? Навіщо? Гена! Пробачте, мы знакомы? Галина Козьменко. Неужто не узнаешь, аля не незабудка моя. Я же чтобы можно заботы! Жаль, что отменили встречу. Ох. Я почти шестьдесят лет ждала. Еще один вальс с тобой. Как? А где музыка? вся mm -hmm. музыка играет в наших сердцах. Где ты был так долго? В Немеччине. Дети переехали и меня забрали с собой. Вот вперше приехал за 30 лет до старшей доньки на именили. Германия, о, есть один немец, от которого я схожу с ума. О, и кто ж це? Альцгеймер. <Слых> <Слых> ну ты тоже с ним кажется знаком. <Слых>